Всем привет! Сделал себе агрегат отопительный, но ну, еще не доделал. Китайская автономка на соляре. Сделал я ее, и потому что... короче, на свалке нашел, потому что там вся электроника была сгоревшая, чины рабочие, короче, не хотел вдохаться, решил попробовать сам его запустить без разной электроники. Без насоса, без датчиков и так дальше. И мне получилось. Правда, не э, так сказать, контроля никакой температуры, вращение вентилятора, там, э, обороты вентилятора и так дальше. Тут все элементарно. Коробок металлический, две лампочки. Красная лампочка и клавиша – это накал свечи. Зеленая лампочка – это включатель это вентилятор. Вентилятор, обороты пока что не меняют. Ну, коробка позволяет, емкость коробки. Можешь что-то сделать, чтобы вентилятор регулировать. Регулируется топливо, солярка обычным краником из мопеда, ну из мотоцикла. И довольно нормально, там 2-3 режима можно так убивать, чтобы она работала максимальные, средняя и минимальные. Расход я сильно пробовал, и, тем более если не доделал выхлопную трубу. По схеме сейчас покажу. Вот схема обычно, 12 вольт у нас питание. Автономка у нас 12 вольтовая, 40 ватт потребление, 5 киловатт. Дальше две кнопки, две лампочки. Ламп... Замыкаем один тумблер, так сказать. Засвечивается, загорается такая, засвечивается лампочка. И одновременно включается катушка реле и замыкает контакт плюсовый. Подается напруга на свечу накаливания. И также с вентилятором. Включаем тумблер, включатель, засвечивается лампочка зеленая, включается катушка реле, замыкаю плюсовый контакт от аккумулятора и работает вентилятор. Ну, все просто наоборот. И этот самый главный момент момент. Треба, чтобы запалилось и выключить саму свечу. А потом потихоньку добавлять топливо. И все работает нормально, без разной электроники. Да, неудобно, ну, работает. Сейчас попробуем ее запустить. Вмекаем вентилятор. Вмекаем свечу накаливания. Сейчас она трошки прогреется. Не надо на минуту-две-три ждать. Можно трошки топлива краником поддать. Вот уровень, регулятор. Оно видно, как течет внутрь и можно по этому уровню регулировать. О, дым О, загорелось. Все, запустилось. Манипуляция этими кнопками, быстро экраником. Все запускается, можно даже без краника, просто манипуляция все кнопками девица уровень. Если тут стоит, значит потихоньку топливо идет туда. Здесь ну, с топлива. Все, греется. Нагревает. Добавлю вверх. топливо и на разгон пришла. О, уже тепленько. Регулируем краником. Все, пошла жара. Ну, тепленько, тепленько. Работает система. Я уже краник перекрыл полностью. То есть, добавляем трошки топлива, прикрываем краник, включаем накал. Оно испаряется, нагревается, включаем резко вентилятор, и воно запаливается, включаем свечу накала, все загорается, добавляем топливо, сколько надо, и все працює. Пытается у меня все от солнечной электростанции моей. 12 вольт. Всем пока, до следующего видео. Вот такая конструкция.